Друзья, всем привет! С вами Геленджик Лайф, меня зовут Михаил. Находимся мы сейчас на Толстом мысу. Это высокий берег, круче. С правой стороны от меня находится маяк. Я сюда приехал на роликовых коньках для того, чтобы показать вам вообще всю красоту открытого моря во время шторма. В такое время обязательно нужно иметь непродуваемые вещи. Должна быть курточка с капюшоном, теплые роликовые коньки, джинсы с подогревом и шапка. Желательно непродуваемая, типа русская ушанка. Ни того, ни другого у меня нету. И коньки тоже без подогрева. Вот, поэтому двигаемся мы домой. Покажу вам дорогу обратную сторону. Поехали домой. Ну его нафиг. Ветер очень сильно сегодня дует, и для того, чтобы доехать с улицы Маячной до Толстого мыса, до круче, у меня ушло около получаса. Но колоссальные усилия и мной были предприняты для того, чтобы доехать в целости и сохранности. Вот. Ну и в том числе, конечно, чаще всего я боролся с ветром, с порывами ветра. Проезжаем. Проехали мы шатер. Это красивое место для прогулки с семьей. Или здесь также многие горожане гуляют с своими четвероногими питомцами. В общем, пицунская сосна, прекрасные виды и в том числе отличный чистый воздух. Давайте пока по ходу нашего движения я вам буду показывать некоторые интересные смотровые площадки, которые многие любят. Многих привлекает наша Геленджикская набережная за счет того, что отличная дорожка. Можно покататься на велосипеде, на самокате, на роликовых коньках. Можно просто прогуляться пешком. В общем, все сделано для того, чтобы вы просто не сидели дома и просто чаще гуляли, находились на свежем воздухе. Дальше за этой дикой территорией будет находиться пляж Кемпинский. Его сейчас модернизировали. Он стал большим, красивым и удобным. И также здесь могут бесплатно люди отдыхать. Сейчас делается очень многое для того, чтобы привлечь в Геленджик новых туристов. Вне зависимости от того, лето сейчас, осень, зима или весна. У нас в Геленджике можно отдохнуть в любое время года и также хорошо провести время. Одно из самых тихих и безветренных мест в Геленджике на Толстом мысу, вот именно в этом районе набережной. Здесь ветер дует тише значительно, и здесь, конечно же, можно и поснимать что-нибудь без микрофона. Доехали мы сейчас до Дом Нивы, детский зрительный лагерь Нива называется. Большая обширная территория пляжа, и, конечно же, здесь в том числе наряду с детскими площадками, которые располагаются внизу на самой береговой линии, есть еще и на самой набережной воркаут площадка для тех людей, которые любят спортом позаниматься.
Здесь в ближайшем будущем будет установлен памятник униковцам. Классная прогулка у нас получилась сегодня. Если вас, друзья, интересует наше путешествие по Геленджику, то за все время, что мы здесь живем, у нас накопился достаточно большой емкий плейлист. Мы были в Крыму, мы съездили весь большой Геленджик. В общем, все видео находятся там. Всплывающей подсказки вы сейчас ее увидите. Сейчас мне нужно поторапливаться домой, потому что на Тонком мысу и на Северном уже вовсю идет дождь. Двигаться до дома мне где-то приблизительно около 25 минут. Рыбки прекрасно себя чувствуют и отдыхают. Спать уже легли. На роликах, к сожалению, до дома я так и не доехал. Пришлось искать для себя более быстрый путь на автобусе, потому что началась гроза. Да, друзья, для меня тоже открытие, что в феврале бывает гроза зимой. На самом деле гремит, сверкает, и только что буквально пошел дождь с градом. В общем, кататься на роликах в такую погоду невозможно, это очень скользко. И я сейчас выхожу на улицу Кирова для того, чтобы сесть на остановке на автобус. Детский парк, как вы видите, тоже не работает зимой, а он откроется у нас в мае. Только потеплеет. Сейчас нам будет перейти дорогу, и возле городской поликлиники будет остановка. Там я сяду на любой автобус, который двигается через Сосновую Рощу. Друзья, ну пока мы катались по набережной, Викуля закончила еще один пейзаж морской с геленджикской тематикой. Это Толстый мыс, наш замечательный маяк, где мы начинали наше сегодняшнее движение по набережной к дому. Вот с этого все начиналось. Даже YouTube показывает, как начиналась писаться картина. Такой формат — это 30×40. Самый такой оптимальный формат для того, чтобы украсить какую-нибудь зону, например, кухни или зону гостиной. Ну а чтобы посмотреть, как из этого получилось вот это вот, вам необходимо перейти на наш плейлист, который называется «Наше творчество». И там буду я выкладывать все ролики на таймлапсе, как рождаются мои картины. Смотрите, переходите, будет интересно, это я вам гарантирую. Формат такой 30×40, его можно поместить в рамочку. Рамочка в багетной мастерской обходится приблизительно в 650 рублей. Ну и, конечно же, все картины наши мы отправляем по всему миру, по всей России и не только. Так что, если вам что-то понравилось, пишите, звоните на номер 8 928 424 87 24 и обращайтесь по поводу написания картин или портретов. Увидимся с вами в следующих выпусках. В общем, ждите наши влоги. Вам всего доброго, всем пока, до скорых встреч. С вами был Геленджик Лайф, наша жизнь на море. Где Вадика? Где Вадим? Где Вадик? А? Где Вадик? Нашла? Нашла? Нашла Вадика? Нашла Вадика? Где Вадик? Где Вадик? Ну-ка ищи Вадика. Ищи Вадика. Ищи. Голос. Голос. Где Вадик? Ищи Вадика. Вот он тут, да? Где Вадик? Где Вадик? Ну-ка ищи Вадика. Ищи Вадика. Где Вадик? Где Вадик? Ну-ка, где Вадик? Где Вадим? Где он? Здесь? Они сейчас спорят между собой, кто первый Вадика нашел. Да? Кто первый Вадика нашел? Давайте проверим, Вадик ли там на самом деле или нет. Где там Вадик? Вот там Вадик у нас. Нашли.
Нашли поисковые собаки. Шея. Молодцы. Ай. Молодцы.